друзья, это я никакая. С температурой по полной программе, не знаю, что это такое. Страшное дело. Сил нет вообще. В лёжку, а выйти надо. Сейчас вызвали в школу меня. Дети на больничном, они дома. А мне надо в школу документы забирать. Право. Я сегодня вам покажу. Мы все-таки доделали камин. Своими руками делали. В основном я, но Саша с Дасюткой прям принимали активное участие. Камин получился неплохой, забавный. Такой камин получился. И когда у меня были силы, я к Новому году делала там еще небольшие поделочки. Вот. И покажу вам все это сегодня в видео. Поставьте свои комментарии, понравилось вам или нет. Как это? Домашний декор своими руками, да? Друзья, не болейте, берегите себя, принимайте какие-то витамины, не знаю. Снега намело. Страшное дело, сейчас покажу. Помните, да, вот это вот здесь огромное было. Все замело, все. Ну, понятно, что здесь, конечно, они не чистят, но по колено. Прям вот серьезно, выше щиколотки снега. Прям реально как по колено намело. О, Господи. Если мне необходимость выйти, постельный режим. Завтра опять пойдем к врачу. Я-то нет, я знаю себя, как лечить. А ребятам, да, я в этом плане очень трепетно отношусь. Не знаю, что это. Скорее бы уже выздороветь. Новый год на носу. Болеть нельзя, никак нельзя. Вы что? Нельзя болеть. Как же праздники? Несерьезно. После праздников, пожалуйста. Шучу, конечно. Ладно, друзья, сегодня обзорчик буду делать на поделки. Все. Хорошего настроения, всех обнимаю. Всем пока. Друзья, снова я. Вот камин, про который я говорила. Заткнись. Извиняюсь. Просто тут чехарда носится, сходит с ума. Да, вот камин, который я делала. Точнее, как сказать, я начала его делать. Но Дасютка с Сашей доделали его полностью. У нас был похожий года 2 назад. Но этот вот так. Сейчас Дася покажет, что я делала своими руками. Но не в этом году, когда у меня силы были, по-моему, позапрошлом или в прошлом. Вот здесь у нас такой домик, который мы сделали давно, по-моему, в 2019-2018 году. Уже немножко подклеился, надо его подлатать. Покрасить его обратно и все. Вот здесь у нас такая вот лампочка в виде домика, которая, там она недорогая была. Да, это я делала собственноручно. Потом вот это... Он, конечно, года 1,5-2 выглядел намного лучше. Но делала так, что даже спустя 2 года ему ничего, собственно, и не сделалось. Такой вот домик. Потом у нас здесь вот есть такие вот мягкие игрушки. Вот такие вот они. Ну, они прикольные. Вот эти 2 вязаных, а этот я покупала. Да, это забыл, как его зовут. Кирби. Данюшка увлекается Nintendo и Марио. Да, вот. Все, что связано. Да. Потом идет такая вот баночка. Вот Да, такая. это я банку из-под кофе сделала. По идее, там должны были быть конфеты, но не успеваю туда класть. Мы съедаем. Я только положу, хоп, и уже нету. Только хоп, уже нет.
потом вот перейдем к этой стороне. Здесь опять одна сделана игрушка по Фортнайту, банан. Вот Да, здесь есть. это я делала И- с просони, поэтому он так странно выглядит. И два вот таких вот мягких снеговика. Типа пара. Да, типа, Это типа Артем, а это я. да. Вот здесь у нас такие санки, тоже опять давно делали, но у нас как-то тоже они чуть потрепались, где-то вообще отсутствует детали. У нас Да, так-то это более-менее я нормально. делала, тоже не помню, но не в этом году. Вот, тоже опять здесь вот такой вот домик. Такой же, как и здесь. А потом у нас есть вот такой сапожок. Он лежит там вот у нас. Но пока мы его сюда перенесли, чтобы его хорошо осмотреть. Здесь у нас вот елочные игрушечки, вот. В виде Деда Мороза, в виде вот этого вот, в виде конфеты. Изначально я его делала для конфет, но поняла, что это не вариант. Потому что я просто не буду успевать, так же, как и с баночкой. Ведь баночка большая, но чуть побольше. Да, и то сапожку этому тоже лет так 5. много. Ну, это я делала, по-моему, санки в прошлом году, если мне не изменяет память, я думаю, что она мне не изменяет. Или в позапрошлом, да. Это я делала очень давно. Вот домик с сапожком. Это не ручная работа, это чехарда, которая сошла с ума. Белка, белка. Он злой, Да, кувыркается. это наша белка. Белка с... Чехарда, будешь себя плохо вести, мы тебя посадим рядом с камином. И будешь как Новый год. И стрих. Мись, Мися. Ты моя Мисюсюсечка. Все болеем, он нас всех жалеет, ластится. Да, чехарда? Вот так вот он у нас будет на Новый год. С одной стороны Мика, с другой стороны Дед Мороз. Да, Мика? Микуш, ты там что-то видишь? Собак моя. А, Мись. Ну ты, господи. И пошел. Пошел. Снимай давай. И снял. Ну ты, господи. Да. А еще у нас вот такой вот Дед Мороз. Вот такой. Прикольненький. Да, ну можно Надувной. показать камин. В камине я вязала вот там фонарики еще. Да. Такой у нас Дед Мороз. А еще у нас вот такой вот камин внутри. С такими мягкими вот елочными игрушками. Вот они. О. И вот такие вот фонарики на батарейках. Мы это из этого давно еще покупали. Они сейчас не продаются, но их продавали. Вот они. Вот такой вот у нас камин. Скажи, пускай в комментариях напишут, как им камин. Ну, тоже верно. Такой у нас еще Будет олень. интересно, делаете ли вы своими руками к Новому году что-то? Или только я? Мне делать нечего.